У нас продолжение, кухню обустраиваем. В общем, хотела полочки покупать в масс-маркете, но решил муж сделать эстетично. Сказал, чтобы все под плиточку было. В общем, будет красиво. Он так вот монетками вырезал тут уже отверстие. Все будет, я думаю, круто. Кто мне в личку говорит, что у тебя там за шум, где ты там находишься? Ребят, ремонт продолжается. Ну вот такое вот оно, да, себе когда делаешь, оно вот так вот растягивается. Помню, что должна вам еще подоконники показывать. Вот, так что, друзья, подписывайтесь на канал, переходите, кого еще нет на канале, там не пропустите точно.